Во сне видел мелодии и просыпался, у него был столик специально приготовленный, он записывал мелодию и засыпал опять. И вот этот вальс, он, говорят, услышал, увидел во сне, хотел записать, а столик забыли поставить. Он взял ручку и на подушке написал 5 линеек эту мелодию. И вот теперь вы услышали, что он написал на этой подушке. Так, теперь у нас шуточная полька в Павловском лесу называется.